9 мая по-прежнему остается объединяющим всех днем. Слишком много боли пришлось пережить поколению победителей. Нельзя вспомнить без слез то страшное время, когда, несмотря ни на что, наши деды и прадеды отстаивали свободу Родины. Нет человека, который не выражал бы благодарность героям, сохранившим мир для своих детей, внуков и правнуков, за ту боль и потери, которые им пришлось пережить. Хочу поздравить всех жителей Абхазии с великим праздником, с Днем Победы. Это на самом деле праздник со слезами на глазах. Для всего человечества праздник 9 мая, День Победы, имеет великое значение. Это победа над злом, над фашизмом. Лично у меня воевал дед Джинжоли Иван Акунович. С начала войны до конца он дошел до Берлина. Спасибо деду за победу. Дед мой воевал, и для нас этот день особенный, так как после этой победы мир очень долго просуществовал в таком виде, в котором я его застал. И сегодня вновь мы видим, что происходит вокруг нас. Желаю планете Земля мира, процветания, чтобы больше никогда мировые войны не происходили. В Великой Отечественной войне воевал родной брат моего деда. Он был летчиком и летал на истребителе. Вот. И всю войну он прошел от А до Я. К сожалению, вторую войну он не смог пережить и умер в 1992 году. Родной брат моего деда, второй, тоже воевал, без вести пропал. И в мемориале в Запорожье его данные написаны как без вести пропавшего. Гриша Гиндия. Этот праздник будет всегда наполнен огромным смыслом, и слово «праздник» будет иметь истинное значение данного слова. И хочу поздравить всех жителей города Гал, Гальского района, нашей страны и всех стран бывшего Советского Союза с этим знаменательным днем. Несмотря на прохладную погоду, в этот день на площади собрались сотни жителей и гостей района. После шествия Бессмертного полка и торжественного митинга празднование 78-й годовщины Победы в Великой Отечественной войне продолжилось в районном доме культуры, где силами отделов образования и культуры была подготовлена концертная программа. Она началась с торжественного внесения государственных флагов Республики Абхазия и Российской Федерации под звуки гимнов двух стран. После был показан видеофильм о героях, ветеранах, уроженцах Галского района. В концерте приняли участие лучшие и всеми любимые солисты и коллективы района. Они представили хореографические и вокальные номера на военную тематику. Также не обошлось без проникновенных стихотворений. Открыл концертную программу Артем Кочарава с песней «Господа офицеры». Россияне, пусть свобода воссияет, заставляя в унисон звучать сердца. Через песни военных лет, танцевальные композиции артисты дарили зрителям праздничное настроение. Зрители, в свою очередь, дарили каждому артисту аплодисменты.
Песни звучали душевно и трогательно. Многие из зрителей не могли сдерживать свои эмоции и со слезами на глазах тихонько подпевали в такт мелодии. В концертной программе прозвучали те песни, в которых запечатлены переживания событий военного времени, сражений, песни, которые во многом сделали советский народ победителем над фашизмом. Эти песни в самое трудное и мрачное время помогали и поддерживали солдат на поле боя, давали надежду женам, матерям и детям, работающим в тылу. Мир и дружба всем нужны, мир важнее всего на свете. На земле, где нет войны, ночью спят спокойно дети. Там, где пушки не гремят, в небе солнце ярко светит. Нужен мир для всех ребят, нужен мир на всей планете. С Днем Победы! Поздравляю вас с великим праздником Победы! Желаю вам мира, благополучия и чтобы никогда не было войны, процветания. Во второй половине дня в Центральном парке имени Веко развернулась полевая кухня, а чуть дальше прицепа с армейской едой были накрыты столы, организованные администрацией Галского района, где все желающие могли подкрепиться вкусной кашей и другими блюдами. На месте передвижной военной кухни образовалась большая очередь. Желающих отведать гречневой каши с тушенкой оказалось немало. Всем с праздником, всего мира и благополучия. Весь народ Абхазии, Советский Союз. Мой дед тоже участник войны 41-45 годов. Ему было 19 лет, когда его призвали на войну. 21 год он потерял много, к большому сожалению. Ему пришлось оставить фронт. После завершения войны он женился, вырастил 4 детей и успел увидеть несколько внуков. Не всех, к большому сожалению. Также я не успел его увидеть, но истории про него, которые я сегодня слышу и мне рассказывают, для меня честь.
Необходимо отметить, что на сегодняшний день в Галском районе, к сожалению, не осталось ветеранов Великой Отечественной войны. Но настоящее и будущее поколение никогда не забудет их подвиг, то, через что они прошли. Хочу поздравить весь народ Абхазии с этим знаменательным праздником. Пожелаю мира, добра, счастья, радости и процветания нашей Родине. Для того, чтобы наша Абхазия шла вперед, наши братья, отцы сложили голову. Дай Бог, чтобы наше подрастающее поколение никогда об этом не забывало, и чтобы Абхазия процветала. Пожелаю всем нам мира, добра и процветания. И хочу пожелать молодежи, чтобы они никогда не забывали подвиг наших дедов. Подвиг героев, отстоявших нашу свободу, на века останется в наших сердцах. Проходят годы, но память о тех, кто выстоял в тяжелейшей войне, жива в наших сердцах. Пусть День Победы останется величайшим символом силы и мужества тех, кто объединился против нацизма во имя мира на земле. Наш священный долг – никогда не забывать этот подвиг. Илона Микава, Ника Гачава, Борис Цацуа, Гал Медиа.